Привет, ребята! Сегодня мы играем в такую игру, вот, скорость быстрая, да? Ой, простите, такую игру, просто по казахскому поговорила. Так, сейчас зайдем. Быстрая 24. Так, заходим. Просто я казашка, из-за этого не могу устоять так говорить. Так, ага. Заходи. Так, что это? Все, идем. Так. No. Блин, упала из-за этой рекламы какой-то. Давайте вам скажу историю. Ну, однажды я поссорилась со своей подругой, которую зовут Адиля. Короче, я ей написала, давай будем общаться. Когда приедешь, она напишет, не пиши, не до тебя. Потом она говорит, я не хочу с тобой дружить, не хочу с тобой общаться, короче. Потом я так говорю, почему? Она не говорит, я не скажу, я почему опять пишу? Скажи, пожалуйста, говорю. Она опять же, не скажу. И потом я заплакала, короче, и сказала, почему ты не хочешь со мной дружить? Что-то я тебе сделала? Она говорит, ничего не сделала, просто не захотелось, у меня есть своя ЛП. Потом я несколько дней ей писала. Она даже мне не отвечала. Потом отвечала, почему ты мне не пишешь? Не пиши мне. Я поздравила потом ее 8 марта. Еще что можно... Когда я ей сторис зашла, там она была с какой-то девочкой своей, типа ЛП. Потом я очень обиделась. И опять написала, это что за сторис, мы же друзья. Я просто попросила, давай просто будем друзьями. А она, нет. Короче, она просто мне надоела. И все. Так, еще. Когда я ей хотела с ней помириться, она мне ничего не ответила. Потом я ей угрожала, короче. Ну, я не угрожала, типа угрожала, чтобы она опять со мной дружила, короче, такое. Писала, почему ее братище, он тогда мне говорил, она не хочет со мной дружить. Потом я говорю, Аси был прав, ты не хочешь с нами дружить, ты просто терпела все лето нас. Она говорит, я тогда с вами дружила. Просто сейчас перехотелось, ты же мелкая, говорит. Ей 12, а мне 9. Возраст не влияет на дружбу, скажите. Ладно, всем пока, ребят. 3 минуты снимала. Пока-пока.